Я стану солнцем, ты мой день. Я стану солнцем, ты мой день. Я стану солнцем, ты мой день. Исчезли тучи без следа. Я стану солнцем, только верь, что мы с тобою навсегда. Я стану солнцем, мой черты, где над землею дождь и снег. Я стану солнцем, лишь бы ты была со мной счастливее всех. Мы в небе независимы, я выше, глубже истины, и каждый мой сценарий прописан новеллами. Ты самая красивая, отдай любви и силы мне. Своей мечтой и верою я изменю вселенную. Я стану солнцем, ты мой день, исчезли тучи без следа. Я стану солнцем, только верь, что мы с тобой навсегда. Я стану солнцем, черты, где над землей дождь и снег. Я стану солнцем, лишь бы ты была со мной счастливее всех. Я стану солнцем, ты мой день. Я стану солнцем, ты мой день. От полюса до полюса души сплошные полосы. Когда не зная края, находим и теряем. И где-то между правдами я понял, жизни главное, что по судьбе и крылья ты для меня богиня. Я стану солнцем, ты мой день, исчезли тучи без следа. Я стану солнцем, только верь, что мы с тобой навсегда. Я стану солнцем, черты, где над землей дождь и снег. Я стану солнцем, лишь бы ты была со мной счастливее всех. Я стану солнцем, ты мой день, исчезли тучи без следа. Я стану солнцем, только верь, что мы с тобой навсегда. Я стану солнцем, черты, где над землей дождь и снег. Я стану солнцем, лишь бы ты была со мной счастливее всех. Я стану солнцем, ты мой день. Я стану солнцем, ты мой день. Я стану солнцем, мой черты, где над землей дождь и снег. Я стану солнцем, лишь бы ты была со мной счастливее всех. Спасибо. Александр Спасибо. Скрип и шоу-балет «Элита С», друзья! Браво! Сашенька, дорогой, у меня для тебя сюрприз на правах друга и твоей коллеги. Мы хотим вручить тебе эту премию, друзья! World Fashion Magazine Awards. Александр Скрип, автор и исполнитель, побеждает в номинации «Стильный певец». Поздравляем! Спасибо. Вечно молодой, вечно Александр, и, стильный. конечно же, Спасибо. тебе слово, потому что очень хочется тебя еще раз от всей души поздравить с этой премией, друзья! Сделайте фото на память. Аплодисменты и музычку нам. Сашенька, и тебе слово. Я благодарен за этот прекрасный вечер организаторам. Николай, я знаю, не один день. Он прекрасно организовывает и совместно с кем-то. Вот, поэтому всем очень благодарен. Спасибо. Всем хорошего Спасибо, вечера. и, конечно Успехов, же, из рук Александр. Николая Гавришева премия уходит Спасибо. Александру Скрип. Спасибо. Сашенька, ну Александр, и на но этом подожди, еще не все. мы тебя не отпускают. Да. Нет, мы не хотим отпускать, потому что мы хотим попросить тебя вместе с нами вручить премию в номинации «Топ-руководитель». Да, итак, топ-руководитель по версии World Fashion Magazine по праву достается. Я с огромным удовольствием хочу назвать это имя. Наталья Полинова, встречайте! Наталья Полинова, генеральный директор группы телеканалов Music Box Россия, Академии Российской национальной телевизионной премии. Я приглашаю
Натальи сегодня нет, насколько я понимаю. Да вы что? Да, Да, Александр но есть Коновалов. представители Представитель. от Натальи. С огромным удовольствием им передадим эту премию. Александр Коновалов. Александр Коновалов уносит премию для Натальи Полиновой. Завтра Номинации. обязательно в офисе передам лично. Спасибо вам Спасибо огромное. огромное, Александр. Спасибо огромное, Александр. Хорошего вечера. Итак, топ-руководитель по версии